лежит белая горная река. Впереди Фуркапас. Мы начинаем наш сегодняшний маршрут. Длинный. Видимо, осень. Пора двигаться в более теплое место. До встречи в следующем году, коровки. Кто-то гоняет на красивых Ситроенах, кто-то на красивых велосипедах. Степочка, специально для тебя снимаю фейковый дом. Ты его наверняка помнишь. Вот такие шикарные виды. Первая остановка. Магазин селф-сервис. Жалко, что мы с собой не можем взять половину этого холодильника. Вообще хотелось бы. Остановились водички набрать. Свеженькая, горная. Вкусная, даст нам сил, чтобы ехать дальше. Французские ребята на автодоме едут с той же скоростью. Мы с ними уже на второй остановке пересекаемся. И милаши эти мохнатки. Особенно вот этот вот маленький милаш. Никитос. Упорно движется вперед. Шикарными видами. Так, вот там и Миша карабкается. Дал себя обогнать. Сделал красивую видеозапись. Теперь он покрасуется. Ну, мы дальше. Раскочегаривают паровоз. Мы надеялись попить кофейку в этой деревеньке. Вон там. Двигаемся дальше. Вот оттуда мы только что спустились. О, как здорово! У нас есть гревел-участок, так что Никита в своей тарелке мчится на тракторе, не обращая внимания на эти мелкие камешки. Наш называется Ронавек. И недавно мы проезжали ресторан, он называется Source du Rhône. Так что Великая Французская река берет начало где-то здесь. Едем практически по взлетно-посадочной полосе, но никто не садится и не взлетает. А жаль. Было бы интересно посмотреть. Написано: «Внимание, уступи дорогу самолету». Случилось ЧП на мосту. Слишком высокая скорость входа в поворот. Вот. Вот результат. Поломанный велосипед. Никита решил с горя утопиться. В общем, едем весело. Трасса так проложена. Бывает тут мостик. Ну, тут, конечно, высоко. Мостик шатается. И мы шатаемся вместе с мостиком. Под нами деревья. Бежит Рона. Рона уже набирает свою силу. Становится шире. И мощнее. Она надоела ехать по маленькой дорожке. Мы решили ускориться и выехать на большую. Следующая точка — город Бригербад. Судя по названию, там должен быть термалбад. Но нам пока нету терм. Еще отдохнем немножко от этого. Да, и помчимся дальше. В Швейцарии тоже бывают технопейзажи. Что это за производство? Кто знает, пишите в комментариях. Интересная база. Что-то слушают и замеряют. Мы где-то между Бригом и Сионом. Приезжаем в городок Сиерре, а над нами известный горнолыжный курорт Кран Монтана. Нам налево. Такого террасного типа. Сколько труда вложено. Продолжаем вдоль Рона двигаться. Примерно 5 часов или 6.
городок Сион. Неплохо перекусили. И двигаемся вот куда-то туда. Высоко, далеко и долго. Начинается веселье. Эта дорога наша. Слева виноград. Прямо виноград. Справа виноград. Сзади виноград. Как покушал виноград. Очень вкусный. Сладкий, не ожидал даже. Эту часть мы проехали. Вот такой указатель нас информирует о том, что нам предстоит. Вперед! Виды, конечно, шикарные. Но пока что-то мы больше едем вниз, чем вверх. Это расстраивает чуть-чуть. Такие ущелья, в которых даже не видно дна. А над нами старый мост. Впереди туннель. Мы видим наверху ленту дороги и гадаем, наша это дорога или не наша. В общем, выглядит она очень драматично. Прям вот по этому, по этой скале. Посередине скалы проложена. Вот так вот выглядит ночной наш путь. Любуемся горами, их еще немножко видно, но выхода нет. Будем ехать столько, сколько нужно. Наш спаситель нас везет наверх. Ты парадист? Да. Какая проблема? Я один парад. I'm joking. Вот со мной лежит Аляска. Да, здесь есть один карбон, это нихт золото, да. Мне очень нравится замок в нашем номере. Такой аутентичный. Записываю видео. Мы с Никитой собираемся на дискотеку. Я такой красивый здесь. Вау. Мы сидим перед отелем, смотрим на противоположную долину вдалеке. Наверное, километров 20, да, туда вполне, может быть 15 на той стороны. И любуемся на звезды, которые, к сожалению, камера не передает, но их просто миллиарды над нами. Покидаем гостеприимный ресторан и отель Дюсанеч. Наслаждаемся видами, которые вчера в ночи мы пропустили. Упаковываем наш багаж. 10 октября он функционирует, а потом дорога закрывается и отель тоже закрывается до 15 июня. Вот целое стадо этих черных, мощных гигантов. Никита тоже мощно продолжает карабкаться вверх. Ну что, вот он, Коль дю Санеч. Одолели его. 2253 метра над уровнем моря. Облака. Небольшой паркинг. Красавцы-велосипедисты. Нет слов, чтобы описать эту красоту. Озеро с невероятно разнообразным цветом воды в зависимости от падающей тени. От глубоко зеленого до бирюзового. Проект Такаве, где можно в уединении, в отдалении от цивилизации поесть и попить в компании фанатов велосипеда. Мы у цели. Вот наш подъемник вниз. То есть у нас сегодня не подъемник, а спускальник. Или занижальник, еще можно сказать. Впечатляемся швейцарским безграничным доверием к людям. Вот станция подъемника. Нет никого. Только Никита и два велосипеда. Куча разных механизмов. Куча опасностей. Можно палец не в ту щель вставить. Такой у нас необычный способ спуска вниз. Конечно, на велосипеде хорошо вниз мчаться, но здесь совсем отсутствуют какие-либо подходящие дороги. Пришлось воспользоваться подъемником. Ну, тоже неплохо. Сидим, кайфуем.
Никого не переживаем за велосипеды. Да, не вылезла бы аптечка. Здесь очень большие пролеты между станциями, поэтому высота, по которой мы едем, просто какая-то запредельная. Да. Это городок Гштадт. Безмятежное воскресное утро. Просто лучше без комментариев. Мы доехали до городка Шпиц на Тумском озере. Очень выглядит живописно вся эта красотища. Все, наш завершающий отрезок пути мы преодолеем на таком поезде, который называется Glacier Express. Всем пока, ставьте лайки. Все, теперь уже окончательно завершаем наш маршрут. Чёртова моста у памятника генералиссимусу Суворову Рымникскому. С горы, как птица лечу. Спешу налегке. Навстречу радуге дуге. Пусть дорога вдаль бежит. Грусть пусть на сердце не лежит, мне все на свете по плечу. И с песни этой качу по свету, качу куда хочу. Терпи, когда тяжело. Скрипи, ты подо мною седло. Не смей на миг ослабеть. Сумей себя преодолеть. Пусть дорога вдаль бежит. Грусть пусть на сердце не лежит. Мне все на свете по плечу. И с песни этой качу по свету, качу куда хочу. Лечу, не знаю куда. Хочу, чтобы это было всегда. Сильней, лишь зубы сомкну. Но я назад не поверну. Пусть дорога вдаль бежит. Грусть пусть на сердце не лежит. Мне все на свете по плечу. И с песни этой качу по свету. Качу куда хочу. Качу куда хочу.